Всем привет! Столкнулся с такой проблемой, это хруст, ну или стук стеклоподъемника. Обыскал пол интернета, в принципе, нашел очень мало информации, поэтому решил снять видео. Вот, короче говоря, такой звук, и когда поднимается, он хрустит. Будем разбираться. Сейчас сниму стеклоподъемник. Ну вот, как видно, тросик не в своем пазу стоит. Сейчас попробуем поправить. Это я вот моторчик снял. Где он тут? Вот этот. Вон видно. Тросик идет. Должен стоять в этом пазу, а там какая-то грязь. Сейчас свет включу. Вот, и там какая-то грязь. Сейчас мы это все почистим. Еще оттуда вывалилось, когда я снял моторчик, вывалилась вот эта фигня. Я так понимаю, это оплетка. Майра ее и заживала. Ну вот я и вытащил, оно все разлетелось нахер. Тут грязь такая, кусочки оплетки. Сейчас это буду вычищать. Смажу. Например, литьевым смазкой. Так, смотрите, я там все поправил. Сейчас еще смазки добавлю. Хотя, может, даже так попробую оставлю. Так, чтобы обратно намотать, нужно с одной стороны снять, даже не знаю, как это называется, стопор какой-то. Ослабить тросик, намотать его примерно как было, вот столько же оборотов. Вставить обратно этот круг с тросиком и попытаться обратно натянуть на том же положении. У меня вот с двух сторон вот так вот. Тяжеловато, но можно натянуть. Сейчас потестируем. Вот в итоге все собрал. Теперь нету никаких посторонних звуков. Бегает тихо, без стуков. Короче говоря, просто нужно было поправить тросики в свои пазы, вставить на этом ролике. Получаем такой результат. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, кому-нибудь помог.